Хотите, я возьму вас всех пятерых за ноги и за толкаю в гроб. И вы не пройдете одного шага, но я попрошу своего сына, Одина, забивать но... гвоздь ясиновый но... туда, откуда у вас должно быть влагалище. И вот этой ноги вот так разорву. Да, потому что если вы дадите мне 10 гривен, вы останетесь живыми. Если вы не дадите, а, вы не пройдете. А трех можно, шагов. А, а можно спросить, что это за книга? Если... если вы не дадите, если гривен, я сейчас вашу голову скручу вместе с яйцами и ногами, и вас просто растопчу, как, как Осирис растоптал этого Анубиса. Я сейчас вас растопчу, потому что Осирис просто пылю. Вы на кинофильмы ходите, не принесёте? Нет, а, вот, вот, не вот вы последний раз. Сейчас вот это будет на вашей... у вас не будет мать. Давайте мы, мы пока... а я, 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 я покажу. Э, да. Вот, сейчас я вам покажу Кишинкай и покажу, как Булаян убил Брюс Я вас сразу всех в пятерых убью. Ну не, не надо вас. Мы, мы жить хотим, мы ну, жить да, хотим. Возьмите еще, еще, только мусите. Ну идите, мой дедушка поступи переход там и издевайтесь ты же сам сказал, что будешь перепостроить. Ты за дедушкой должен был продолжать. О, забыл? да, серьезно. Мой дедушка Распутина, не ваш. Опять, дедушка. Как Мой дедушка Григорий Распутин, так, в смысле? А что а а сказал ты? Ты идешь а Какой он глупый? Какой Какой, Какой а что, максимум сын Путина. Да а? хотя бы давай, Да? Пожелай. А? Пожелай. Ну, что, Пойдем. Будь, а у че, Где парку такой откопал? Я говорю, где парку такой откопал? У меня такая же я была, Я, я вырос с ней, же. короче. если бы я не воскресил вашего Лазаря, как Так бы и было.

я просто сердце. Прямо ему не да. Нокаутируешь и да. заколдуешь. Да, я не могу я никого заколдовать. Я, я могу. Слушай, смотри. Предлагать, держи, держи еще Предлагать могу, но не могу заставлять. Идет в патриотию музыкально одаренных детей. А как вы думаете, у него есть музыкальный код? Какой же нет, вот Нет. это пальцы, это хоть и... Не, вы не можете. Пойдемте, я как я в кабанах вы поводите области. А, подожди, я не знаю. Объясни мне. Вот как у тебя?